Всем привет, дорогие друзья! Хочу вам показать, как установить, дорогие друзья, э, icon pack. Дорогие друзья, давайте лайк ставьте. Заходим в наш э, э, Play Market. Я вам покажу, дорогие. Сначала надо скачать Happy Launcher. Как он называется, я вам покажу. Видео вы запоминаете. Подписку на мой канал, если подписаны. Похоть... Можете подписаться, да-да, заранее, дорогие друзья. Л лайк улепить. Так, надо лаунчер выбрать, дорогие друзья, корректный Launcher, чтобы... Мы могли применить дорогие друзья эти iconпак, дорогі друзі, мойте лайк дорогі дорогие друзья, вам показываю какой Ну айкон пак надо хэппи найти. ну как его найти мы сейчас и разберемся в этом же данном видеоролике, дорогие друзья. Нам данное видео будет интересно, вы только лайк оставьте. Дорогие друзья, тут лаунчер я хочу показать, как установить колор Хэппи. Happy Launcher. Так, пишем просто, просто в поиске, дорогие, ну подождите. А вот, просто надо на этот кол, вот этот лаунчер и этот колл, э, Happy Launcher, Smile Launcher. Мы его не будем открывать, мы уже его загрузили, этот лаунчер, дорогие, так. Ставьте лайк, дорогие друзья, так, подписывайтесь на мой канал, если подписались, дорогие друзья, и давайте Happy Launcher откроем, дорогие. Давайте мы кастомизацию подробно посмотрим. Дорогие, кастомизации вам понравится, дорогие друзья, кастомизация неплохая, но интересные дорогие друзья, отказ кастомизация, можете видео лайком оценить, дорогие друзья, но Happy Launcher загружается, дорогие, этот лаунчер ну, неплохой, но и кастомный, а, а, так, сюда окей, okay. велком, так, дорогие друзья, Happy Launcher, стоит же запустить этот лаунчер, дорогие друзья, лайк ставьте, подписку на мой YouTube канал, и дорогие друзья... Вы like, лайк ставьте. Так, сначала мы зайдем. Так, давайте мы этот лаунчер по умолчанию сделаем, дорогие друзья. Надо сделать Happy Launcher по умолчанию. Так, давайте сначала, дорогие друзья, Happy Launcher мы так дальше установили, дорогие. Сначала мы кастомизации. Давайте подробно э, сделаем так, дорогие. Давайте мы сначала настроим лаунчер, потом, дорогие друзья, так, мы лайк like, ставьте, подписку на мой канал, дорогие друзья, если вы хотите подписаться, так. Заходимо в настройки даного самого ла лаунчера. Ну, лаунчер дорогі э Так, в лаунчер, дорогие друзья, лайк like, ставте. надо просто прайм версія Нам не надо. Прайм ну що за прайм-версія? Нам не хочет правим версии, дорогие друзья. Да -да -да. Надо мы сразу отключаем эту версию. Так, систем нам не надо, дорогие тут перекидывать наши настройки, какие у нас есть Так, рабочий стол э, нам масштаб иконок это имеет надо про вер версия при нам это не надо это э, размер э, подписок нам не надо сюда э, цвет надо давайте черный размер сетки дорогие друзья давайте 6 х 4 делаем э, эффект э, давайте жоден нехай давайте будет дорогие друзья И ориентация экрана сейчас будет за, по умолчанию. Давайте здесь. Э, так, э, мы здесь будем тоже виджет, google гуг, гугловский виджет. Если хотите, можете настроить. Гугловский поисковый строка. Дорогие, или как, дорогие друзья, лайк ставьте. Подписку на мой YouTube канал. И, дорогие да, давайте мы здесь, дорогие друзья, давайте мы сделаем... Ну, я хотел желтый, давайте мы... Э, желтый, оранжевый есть, такой цвет э, есть. Дорогие друзья, ну есть желтый, давайте мы желтый цвет сделаем. Так, желтый цвет получше будет. Желтый цвет, давайте мы желтый цвет сделаем. Давайте здесь нам надо настроить, дорогие друзья, старт, падки стайл. Давайте на с давайте здесь делаем. Давайте, не, это давайте белый цвет, как будет, дорогие друзья. Стиль э, выбор, так, стиль Android 4.4, на это не надо. Так, дальше, блокирование экрана, рабочего стол минимальный, так, тоже рабочий стол. Нам это не надо, виджеты нам не надо, там по умолчанию, не, виджет а драйвер driver.ua нам не надо, и рабочий стол, мы так настроил, и это, это тоже отключаем все функции, и вымкнуть тени, тени нам не надо, и Меню, а там, меню что нам за меню, какое-то нам не надо, это тоже книжковая ориентация. Что-то нам надо, нам то это тоже не надо, дорогие друзья. Давайте стиль меню, давайте такое вот, сделаем вертикальный дорогие друзья. И лайк улепить, и трансформацию, давайте слид, уп, сделаем, и... Давайте мы действуем, это нам не надо, эти функции, мы все скрытые функции. Это тоже отключаем. Это уже же лаунчер, дорогие, док, док нам, док бэкграунд на мой ключи платформы рестаг ровно тет арк мой делать мой такие детей настройки так дальше ты что тут неплохая так дальше и э, на, не надо один будет и это тоже отключаем и так дальше и э, средний давайте мы большой и так дальше давайте мы здесь средний и так дальше делаем и это тоже док, нам мы уже все настраивали и так дальше. Лайк улепить нам это не надо и так дальше. И так, давайте мы и набор иконок, дорогие друзья, так как это мы хотим иконки установить. Айкон э, пак, вот э, применить давайте алюминия, айкон пак. Мы применяем, дорогие друзья, давайте лайк like, ставьте, подписку на мой YouTube канал, дорогие друзья. Подписку на мой YouTube канал, если вы хотите на дорогие друзья, так дальше. Айкон пак, алюминия установились, так, на стопу убоим, так, убойны. Давайте мы э, не Так, здесь обойны нам надо применить. На этом приложении есть обойны. Или как, дорогие? Это ли у меня просто ищем это приложение, которое мы установили, дорогие друзья. Где-то темы, люминия нам надо, э, Lumina. или как надо, надо поиском что, э, использовать, дорогие друзья. Лумина, так, лумина, ай, лумина, Icon Pack. Так, мы зайдем в это приложение, заходим. Ну, приложение... Обои, Алкейпы. Первая обойна. Так, первая обойна, дорогие друзья. Так, давайте мы здесь обоины будем применять. Первая обойна. такая вот обойна. Применяем, дорогие друзья. Рабочий стол, давайте мы установим. Дорогие друзья. Рабочий стол, давайте мы и применим. Так, дорогие друзья. Так, нам это не надо. Нам это не надо, дорогие. Давайте мы здесь будем э Здесь тоже давайте загрузим, дорогие друзья, применим на рабочий стол так дальше. И давайте посмотрим, что мы здесь применим. Так, дорогие друзья, загрузили обой. ну Давайте медьять применим. Давайте э фоновые малюнки. Давайте медьять обойну применим, дорогие. Но на первый тоже будет неплохой. Но интересно. Дорогие друзья, на первый идет. Э гораздо ярче. Такая вот на Стильная и так дальше. Такая вот установить. Home screen, давайте мы этого бойну применим тоже. Для меня и компакт тоже но будет выглядеть круто и весело. Но давайте мы другую бойну применим. Ну, бойна тоже на фоновый малюнок. Давайте еще другая бойна, дорогие друзья. Так, вторая бойна, дорогие друзья. Мойте лайк, ставьте, дорогие, подписку на мой YouTube канал и так дальше. Вторая обойна тоже вам понравится. Стильно, кастомно, так дальше, так дальше. Давайте мы у меня Зайдем, мы здесь в приложение выходим, дорогие друзья. Загружаем обои. Так, дорогие друзья, подписку на мой YouTube канал и так дальше то есть, вторая убойная просто пишем люминя икон пак или как Lumina, или как дорогие Icon пак давайте мы применим вторая убойная вторая убойная вторая убойна тогда так что такая то убойная вторая убойная вам понравится вторая убойная номер 2 э -э убойная так дальше неплохая но интересная дорогие друзья вторая убойная тоже вам понравится телен так дальше вы лайк ставьте подписку на мой youtube канал так дальше Понравится, и так дальше. Ну, вы лайк ставите, нам не надо это установить. Так дальше Загрузить сначала. И давайте мы эту вторую убойну. Так, вторая обойна такая вот. Вторая убойна, вторая убойна неплохая, но интересная. Гораздо ярче. Мы э, применяем вторую. Убойну, вторая обойна тоже нам ну, понравится. Стильно, ярче и так дальше. Фоновые малюнки давайте здесь. обои. Обойна. Точно. Вторая понравится, Гораздо ярче, стильно, и круто. Вам, неплохая но обойна... Э, лайк заслуживает. Вторая обойна. Вторая убойна. Точно понравится, дорогие друзья. Э, такая убойна. вторая точно понравится. Установить, как, э, home screen... Или, как точно понравится. Такая убойна, вот для алюминийu icon pack. Точно понравится, дорогие друзья. Точно стильно, круто и весело. Дорогие друзья, Точно понравится. Дорогие друзья для алюминия и компакт точно. круто и весело. Это была вторая обойна, но третья обойна, третья обойна точно. давайте. Третья обойна, алюминия или как, где да, тут, где это? Алюминия, айкон пак, давайте вот этот, мы зайдем, айкон пак. Третья обойна. Третья обойна точно понравится, дорогие друзья, третья обойна загружаем. Третья обойна и четвертая об... Так, третья обойна. Третья обойна, что за третья? Третья. Третья обойно. Так, третье обойно. Так, дальше. Давайте мы третье обойно применим. Ну, третье обойно точно вам понравится. Для алюминия, айконпакт точно. Давайте. Третье обойно. так дальше. Мы применяем гораздо четко чё, и ярче насыщенный. Третье обойно точно понравится. Такая третья обойно установить. Home скрин, дорогие друзья. Третья обойно точно понравится, дорогие друзья. Тоже для алюминия и компакт тоже. Такой -то напоминает вот его бойна, точно. Все рецепт тоже понравится. Такой же для алюминия и компакт тоже лайк заслуживает. Такая тобойна бойна понравится, дорогие друзья. Так, четвертая, четвертая бойна. А четвертую бойну. Давайте мы тоже применим четвертую бойну. Стоит ли пить лайк, подписку на мой тип канал и четвертая бойна идет. Четвертая бойна. Четвертая бойна. Так, давайте. Четвертая бойна применяем. Так, четвертая. Так, лайк улепите. Мы загружаем четвертый. Обоину, дорогие друзья, загружаем. И давайте мы э, применим четвертый. Обоину. Четвертый обоина. Четвертый обоина, что за четвертый. Так, давайте мы четвертый обоину применим, дорогие друзья. Три обоины. Четвертый обоина. Так, дорогие друзья, можете лайк, подписку ставьте, дорогие друзья. Так, четвертый обоина. Так, э, применяем, тоже неплохо. Дорогие друзья, торт нам понравится, тот картин, обойна тоже понравится. для э, люми пакет, четвертая обойна тоже неплохая, но интересная. Так, давайте мы следующую бойну применем. следующая обойна будет пятая. Пятая обойна тоже понравится. понравится. Ну, что за обойна, дорогие друзья? Пятая обойна... Так что за пятая обойна? Давайте мы п'ятую. применим обойну. лайк ставьте, Дорогие друзья. Подписку на мой На YouTube канал. Так дальше мы лайк ставьте. Ну и показывай п'ятую. Обойну, Ну, обоины здесь точно крутые и так далее. Только для вас. Для меня иконпак это точно вид крутой. Ну и стильный же. В 2005 году только для вас. Лайк ставьте. 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5. Пятая обойна, Ну, пятая обоина тоже понравится. Так, пятую применяем. Пятая обойна, что за пятая. Ну, давайте пятую обоину применим. Э мойте убойну, так фоновые бои. Давайте пятую бойну тоже понравится. Такая же пятая. Лайк like ставьте. Э п'ятая убойна такая вот. П'ятая бойна тоже интересная, стильная и круто. Для люминия Icon Pack тоже крутой весел, стильная, вернет не понравился. Пятая убойна тоже неплохая, но же интересная, дорогие.

Так, нам надо рекламу пропустить. Нам, нам, не надо рекламу смотреть, дорогие друзья. Но мы рады ярче подписку на мой YouTube канал. И под, так дальше лайк лепите. И так дальше лайк ставьте. И дорогие друзья. Так, следующая боя будет 6 э, как 3, 4, 5, 6. 6 убойная я как 6 убойна. 6 убойна. Ну, 6 убойна тоже понравится. Ну, шестая убойная тоже мы лайк ставьте. И, дорогие друзья, подписывайтесь на мой YouTube канал. Что по шестой убойной, ну, я показываю. Э, обои зайдем, давайте. Шестая убойная тоже понравится. Лайк ставьте и сильно круто и ярче. Шестая убойная у нас идет. В этом же списке, дорогие друзья, так убой зайдем. Кастомизацию давайте посмотрим, дорогие друзья. Кастомизацию стоит же отметить лайком и подписку на мой YouTube канал. Шестая убойная. Шесть убойная, такая шестая убойная тоже понравится для алюминия icon pack дорогие друзья круто стильно и насыщенно установить как обо... рабочий стол и 6бойнотор 6 боль тоже брать крутая 6 боль тоже не понравился чтобойно толькотка зеленаятка стильная но ну, идет 7 боль но 7 убойно тоже понравится дорогие друзья так что по 7бой но 7 убой на тоже понравится так 7бой давайте Сьдьма обойн, так далі, де то у нас айкон-пак. Дорогі друзі, треба нам зайти 7 обойня. Так, сьмая. 3, 4, 5, 6, 5, 6, 7. Сідьма. Сідьмая тот. Лайк ставьте. ну і сьдьма, тот. А ти знаєш скільки грошей у тебе на банківському рахунку? У мене на рахунку більше ніж 300 тисяч гривень. У мене на рахунку... Так, давайте мы рекламу пропуск пропустим. Рекламу, дорогие друзья, давайте. Лайк like ставьте, дорогие друзья. Давайте мы обойну применим, дорогие друзья. Седьмой обойну, дорогие друзья. Ну, по седьмой обойну, что? По седьмой и так дальше. Дорогие друзья, мойте. Лайк like ставьте, дорогие друзья, то, что понравится. Так, где-то наши люминия. IconPack алюминия Люминия зайдем. Седьмая бойна, лайк ставьте, так пак загрузился, Мойте подписку, под подписку ставьте лайки, четыре бойна, пять шесть, э -э седьмая бойна, так седьмая бойну загружаем и подписку, дорогие друзья, тогда седьмая бойна, тоже неплохая, но и гораздо нет где-то где-то не туда зашел, дорогие, простите, но извиняюсь. но седьмая бойна Тоже понравится, дорогие друзья, кастомизации, стильно, то круто и весело. Тогда дальше, давайте седьмую обойну. Так, сюда зайдем и выберите бойну седьмую бойну, тогда дальше, майя обойна. Тогда дальше, майя обойна, такая, то вот обойна, седьмая, дорогие друзья. Седьмая обойна тоже понравится, дорогие друзья, круто, ярче и насыщеннее, дорогие, установить как фон, холмы, дорог... скриндеры, дорогие друзья, и давайте мы посмотрим рабочий стол. Дорогие друзья, видим тоже. Неплохая, так, такие вот убоины. Седьмая. Седьмая тоже неплохая убоина. И восьмая убоина. Ну и восьмая убоина зайдем сюда в вот это приложение. Такое тоже зеленое приложение. Неплохая, так, дорогие. Мини-айкон пак, зайдем, дорогие и Их вось... Восьмая убоина. Так, зайдем убоины. И давайте мы убоину восьмую применим. Так, рекламный вот. Так, восьмая обойна, такая, дорогие друзья, обойна восьмая, дорогие друзья, точно. рекламу здесь пропускаем. И так дальше, кастомизация неплохая, но будет же и таким интересным только для вас. Лайк ставьте, и восьмая обойна точно понравится, дорогие друзья, лайк ставьте, рекламу пропускаем сразу, дорогие друзья, и не смотрим. Так, дорогие, восьмая обойна туда же давайте мы применим. Так, восьмая обойна. Так дальше загружается. Так загрузили восьмую бойну. Так давайте мы применим, дорогие друзья. Так, дорогие, можете лайк ставить и 8 Вот Так. Восьмая бой Ну, так дальше. Восьмая бойна. Ну, так дальше понравится. Так дальше. можете лайк ставить и подписку на мой YouTube канал. Так дальше. youtube тобойна -то понравится. Так дальше. Кастомизация неплохая, но интересная. И так дальше. И восьмая бойна точно. Установить как рабочий стол. И давайте подписку на мой YouTube. -канал канал, дорогие друзья, можете подписаться на мой канал, подписаться. И, дорогие друзья, такой 8 моя на понравилось. Ладно, какие кастомизации показал, такие за для вашего стыла, можете лайк ставить, можете вы кастомизировать и так дальше. И, дорогие друзья, подписку можете здесь, часы можете кастомизировать, здесь тоже выбирать разные цвет и так дальше. Кастомизация, вам понравится, такой же может цвет применить моете разные цвета часов тогда ладно вылепите лайки и дорогие друзья э, такой же можете применить э, часы видео часов дорогие товарищи такой можете цвет видео часов применить как хотите любой видео часов можете применять и спокойно пользоваться такой можете применить же. вылепите лайк дорогие друзья и такой же ладно такая кастомизация понравится такой же иконки ладно вылепите лайк и всем до скорости встречи, увидимся в новых видеороликах дорогие друзья всем чао пока